История, и сейчас можно все взгляды, конечно же, обратить на нашу главную звезду, но я думаю, можно потихонечку уже начинать аплодировать. Только тебя ждем. Мы собрались. Жизнь — это лучший сценарист. Жизнь — это лучший режиссер. Сложно себе представить, что кто-то в этом мире смог вообще такое себе придумать. Вот вы задумайтесь, все началось в 2013 году. А я теперь жена, мне теперь можно. Честно, вот я тебя люблю, и мне так хорошо вообще, я не нервничаю, плевать. Является. Ваша теперь невеста. Да. Я наступил. Что-то лопнуло. Сегодня в свадебном плаче своей мечты я выхожу замуж за любовь всей своей жизни. В первые дни нашего знакомства ты спросил меня, умею ли я петь. Ты утверждал, что мама твоих детей обязана петь им колыбельную. Уже тогда ты показался мне необыкновенным. Те моменты, когда они не могут по той или иной причине сказать, что они любят друг друга, они берутся за руки, три раза друг друга пожимают и этим знаком дают понять, что вот сейчас тот самый момент, когда они хотят сказать, что любят друг друга. На протяжении долгого времени Полина очень часто видела Диму в зале, в котором он занимался. Полина тоже была в этом зале, но она занималась своими делами, она там танцевала.
Комната заливается сияющим светом. Возвращаться к нам домой. Я обещаю, куда бы ты ни пошел, я пойду за тобой. Где бы ты ни остался, там останусь и я. Я обещаю, я обязательно научусь петь колыбельную нашим детям. Тиша, душа на крыше, медленно дышат перед прыжком. Слышу все твои мысли, то, что нам близко, все кувырком. Как проще сказать, не растерять, не разорвать. Дорогие наши дети, счастья вам и крепкой любви на долгие годы. Вся, кроме любви, вся наша жизнь так далеко. Я не один, но без тебя. Я люблю тебя и буду любить вечно. Ты та, которую я выбрал себе в жены. Я буду с тобой в радости, в печали. Ты моя судьба, мое счастье, моя жизнь. Объявляю вас мужем! Можете поцеловаться! Воу! Вся, кроме любви, вся наша жизнь так далеко. Я не один, без тебя просто никто.
это так на протяжении 5 лет любить на расстоянии, быть вместе на расстоянии? У Полины и у Димы есть на это ответ. Все просто. Надо просто любить.